Как я уже говорила, дожди в нашей местности большая редкость. Вчера, 29 мая, температура была 38 градусов Цельсия, по Цельсию. Но у нас температуру измеряют Фаренгайта. И сегодня мы ожидали еще чуть повыше температуру, но вот утром где-то в 5:30 утра я заметила на улице розовое. Я думала, что это просто солнышко встает, но оказалось, что надвигается гроза, совершенно неожиданно. Для России это дело привычное, вы скажете, ну что, ну гроза, ну дождь. А для нас дождь, да еще проливной, это большое событие. В Нью-Мексико, где мы жили до этого, там пустыня, я вам говорила, дождь был всего несколько минут, но это был не дождь, не ливень, не моросящий дождь, шквал. Небо в несколько минут покрывалось черными-черными тучами, дождь лил как из ведра, и за несколько минут улицы превращались в реки, машины останавливались, или просто вода врывалась в салон машины. Дождь останавливался мгновенно, и как будто ничего не бывало. Все за считанные минуты уходило в землю, потому что все было настолько сухим. Ну а вот здесь, вот сегодня такой дождь, и мне вспомнилась одна наша старая песня. Забывается, и калитка от меня закрывается. Говорят, что ходил, все напрасное. Говорят, что мы с тобой люди разные. Налетели вдруг дожди, наскандалили. Говорят, они следов не оставили. Но дождь по садах сирень до кипения. И осталась ты во мне вся весенняя, весенняя, весенняя. Слова не были связаны, и случайно, может быть, были сказаны. Только были те слова ветром брошены. Простучали по земле, как горошины. Налетели вдруг дожди, нас скандалили. Говорят, они следов не оставили. Но дождь на садах сирень до кипения. И осталась ли во мне вся весенняя, весенняя, весенняя. Ты меня не рассказывай, затянула узелок не развязывай. Ты ушла на синий лес поздней осени. Разлюбила, говоря, да и бросила. Налетели вдруг дожди, нас скандалили. Говорят, они следов не оставили. Но дошла в садах сирень до кипения. И осталась ты во мне вся весенняя, весенняя, весенняя.